you uh -huh. Усім привіт! Вас вітає Суспільний університет. Ви знаєте, спершу хочеться трохи особистих історій. Пробачте вже. Ну, от, коли ми приїжджаємо до тещі, точніше, ні, спершу вона до нас приїжджає, ми ясно, що готуємось, там салатик робимо, чай, можливо, до чаю. Але коли ми вже до тещі приїжджаємо, це, це щось. Ми бачимо працевий стіл, на який неможливо поставити не те, щоб ще одну тарілку, туди чашка ще одна не вліз. От, і ти дивишся на все це, озираєшся і очікуєш навкруги себе, побачити, ну не знаю, там ну експедицію Амунцена, наприклад, е, яка останній тиждень їла лише сніг, але ж ні, лише ти, твоя дружина і мала дитина. І, і розумієш, що так само дивакувато твоя теща дивиться, напевно, на той стіл, де є салатик, чай і можливо щось до чаю. До чого все це я веду? До культури харчування. Бо саме сьогодні така тема. Сьогодні в програмі Євген Клопотенко, шеф-кухар, ресторатор, переможець кулінарного шоу. Євгене, вітаю в студії! Що це за культура, таке дивне харчування, чи існує вона взагалі, чи треба просто їсти з насолодою? всем добрый день. Конечно, я сейчас про все это расскажу. Я являюсь основателем одной гастромастерской компании, которая производит необычное варенье, такое как ананас, чили, лимон, имбирь, киви, лайм. Очень странно, но тем не менее очень вкусно. И тем самым мы несем новую культуру, такое европейское потребление варенья. Да? Вторая моя заслуга, наверное, то, что я являюсь бренд-шефом мексиканского ресторана. Ну и третья, наверное, самая крутая, это то, что я являюсь победителем кулинарной передачи на одном из телеканалов. И, собственно говоря, в конце этой передачи я и заявил, когда победил, что через пять лет вы начнете питаться по-другому. И вы даже сами этого не заметите, но ваша еда станет качественнее, и ваша жизнь станет лучше. И собственно, эти шаги я сейчас и делаю. И что такое культура питания? Я вам сейчас буду рассказывать. Итак, что такое культура питания? Это просто, на самом деле, моя боль, да, и поэтому я про нее рассказываю, потому что мое детство прошло в очень странных условиях. У меня бабушка жила за границей, и я туда часто ездил. Как-то так все прошло, что вся еда, которую ела, ну, ели все люди ну, в нашей стране как-то мимо меня прошла. И все передачи телевизионные, как-то я этого не смотрел. Сейчас у меня по-другому весь весь мой мир. Ну, что такое культура Культура питания. Давайте про это. Культура это, в принципе, ну как слово, культура это правило поведения в данном обществе, да. То есть то, как мы привыкли жить. То есть, все эти праздники, как мы празднуем, как Новый год, на Новый год без оливье. Ну куда же? Если вообще оливье придумали для Нового года, только знаете, а, что такое питание? Питание это поддержание нашей жизнедеятельности с помощью еды. Собственно говоря, культура питания это поддержание нашей жизнедеятельности с помощью еды в данном обществе по данным правилам. да. А какие правила у нас? Что, какая мы страна? Мы страна, наверное, наследник СССР. У нас было. Очень много всего от, оттуда при, пришло. Да? На самом деле мы сейчас живем, еще живем по, по правилам СССР, но тем не менее э, мы говорим, что у нас много чего изменилось. Но на самом деле не очень много у нас чего изменилось. И как раз вот еда, вот видите, это набор, тех, вот я показываю такие слайдики, это набор, э, набор просто продуктов стандартных, которые были в СССР. И эта фотография сделана год назад, и все те продукты, которые были раньше, ну, наверное, только убрать бананы, какие-то еще там нюансы, а все то же самое. То есть прошло 20 лет, а мы едим то же самое. И почему это происходит, я не знаю, и поэтому, когда я прихожу домой и вижу, как мама моя кушает гречку с молоком, и говорит, я а, такая вкусная штука, и в принципе она вкусная, я тоже люблю гречку с молоком, но на самом деле уже же можно сделать миллионы других рецептов, миллионы всего, а мы этого не делаем. Для меня это очень важный момент. Как мы проводим праздники? Мы тратим кучу денег, покупаем кучу еды, кучу майонеза, кучу всего. А зачем? А зачем это делать? Потому что, ну, по-другому мы не умеем, наверное, знаете. Мы все, что мы делаем, мы делаем по каким-то привычкам. Мы привыкли, что стол должен быть богатый, что если Новый год, то там должна ананас стоять и все майонез везде майонез, потому что ну без него как-то, ну как без майонеза. Вот если сейчас забрать майонез, то что произойдет? Сейчас свит рухнет. Ну что? правильно, так в, в этом же в этом же вся суть. А, а почему так происходит? Потому что мы никогда не знаем, как можно по-другому. То есть наш мир изменился, Советский Союз распался. Но нас же никто в школе не учил, как правильно кушать, и вообще нас наверное ну, просто говорили, ну вот так кушай котлеты, ну вот так и делай котлеты и кушай. И когда я пошел работать официантом, я на самом деле до 22 лет тоже ел котлеты и все окей и нормально живу, все отлично, все хорошо. А потом я зашел, открыл кухню ресторана и увидел, что из мяса можно готовить стейк. Я подумал, а почему же моя мама 22 года готовила мне котлеты? Мама просто не знала. Моей маме бабушка не говорила, что есть стейки. И ей бабушка не говорила. Я говорила, что есть котлеты. И на самом деле они существуют и сейчас. Я когда увидел, что мир может быть другой, я был очень удивлен. Я открыл, открыл например, меню, там написано «Дорадо с горгонзолой и руколой». Я думаю, что это вообще за слова странные? Что это? Чем вообще? трое людей? Да, это людей или кто это? Что-то животные какие-то. Оказалось, что это на самом деле давно уже ну, давно известная рыба такая. Это дорада, рукола, это травушка, это сыр, итальянский. И я понял, что на самом деле мир еды он намного больше. Ну, я начал в этом мире развиваться, и потом это все привело к тому, что я создал компанию, которая делает варенье. Но варенье делать необычное, потому что как мы привыкли кушать варенье? Берем молоко, хлебушек, намазали, кусаем, все. А я говорю, а почему нельзя взять, например, клубничное варенье и добавить его чуть-чуть в рыбу и попробовать с рыбой? Все. Варенье с рыбой. Так нельзя делать, потому что нас так не учили. А на самом деле можно. На самом деле, варенье можно кушать с сыром. А варенье из лука. Вы вообще знаете, что варенье из лука это классика французской кулинарии. А у нас 9 из 10 людей считают, что это зажарка к вареникам. И это неплохо. Потому что это ассоциация. Так формировался наш вкус. И я не говорю, что это плохо. Это, наверное, хорошо, потому что, когда я открываю лук, все думают: о, сейчас будет вареники. Женя, наверное, приготовил вареники. А я говорю: нет нет сейчас будет паштет. И я хочу показать людям, что готовить это просто. И что на самом деле можно расширить свой, свой мир еды. И оказывается, лук можно кушать по-разному. И для этого не стоит ходить в ресторан. Для этого нужно просто загореться, чтобы у тебя было э, желание. И поэтому я начал э, обращать внимание, как, как я изменю питание. Я же не смогу прийти вот к вам и сказать: Вот, вот, все, только так и больше не кушайте. Например, Моя мама скажет Женя, что ты мне рассказываешь? Я уже прожила жизнь. Давай просто, ну там кушай, что ты хочешь. У нас даже дома два холодильника. Если есть, есть холодильник для родителей, холодильник мой. Это правда. Знаете, питание в школах? Я пришел в школу и думаю, ну, наверное, там формируются твои взгляды на еду. А теперь вспомните про вашу школу пенку такую молочную, помните, вот прекрасно, или, или вот это вот какой-то гуляш, который нельзя жевать, или вот, вот эти много то, уже... Которые заменяли жвачки, которых не было в магазине. Вот, Смотря вот, о, в каком вот... году кто школу заканчивал. Ну, на самом деле, очень много. Есть там и вкусные блюда, там были эти булочки с корицей, конечно, это, наверное, память на всю жизнь, но все, что я ел, например, в 1994 году, когда пошел в школу, и то, что едят мои племянники сейчас, в 2016 там не изменилось ни на одну секунду, потому что все готовят по сборнику 85 года, сборник рецептур для школьного питания, и все... Формируется там даже. если на... ну, говорить про э, приемственность, то, возможно, и есть много хорошего в нем. Берешь кулинарную книгу 1905 года и там той самый салат оливье, про который мы уже там Возьмите мясо рябчика, да, рябчик. кра красную икру, ну, ну так, как, как, раз, как раз да. Это это, ну, это плюс, наверное, в том, что хотели сделать в условиях, когда не было продуктов, сделать какие-то интересные вещи. Да, это есть плюс. Но и, и, ну, и раньше рябчики там, там и, и крабы, на самом деле в этой книге можно крабы использовать. Раньше крабы это было очень вот так, насколько я знаю, что можно было купить их везде. Но наша, наша жизнь изменилась. У нас технологии другие. Мы уже... Используем все с помощью пальцев, сенсоров, да, а кушаем все то же самое. Почему? Почему так происходит? Как раз потому что в школах никто этим не занимается, никто там нет денег, это никому это не интересно. Как раз вот я решил начать оттуда. И я сейчас э, очень много занимаюсь тем, что я хожу в школьные столовые и, и пытаюсь понять, как это все изменить. Очень странная и очень жесткая структура у нас э, в стране, потому что я говорю: давайте мы сделаем э, бургеры. Просто возьмем, что такое бургеры? Все сразу, ну бургеры это что-то такое заморское, нельзя бургеры, детям нельзя бургеры. Я говорю, а вы же булочки делаете? Все говорят, ну делаем булочки. Я говорю, давайте их разрежем. Ну ладно. Я говорю, отбивные делаете? Ну делаем. Я говорю, давайте отбивное положим в булочку. Ну ладно. Я говорю, а вы делаете салат с капустой? Ну делаем. И говорю, давайте положим салат с капустой и закроем. И получится у нас бургер. Все стоят и смотрят. А разве так можно? Я говорю, конечно, можно. Это современный мир. И мы, когда говорим слово Минестроны, не минестроны, что-то сложное. Овощной суп я приготовлю, конечно. Дома поем спокойненько. А минестроны это надо заморачиваться, правда? Это же надо что-то. Оказывается, овощной суп и минестроны это одно и то же. Просто овощное вы делаете из замороженных, например, продуктов, а это из свежих. То же самое, когда ты говоришь про какие-то баланьезы, думаешь, что баланьезы? какой-то. Там да, ну, ну, куда? А макароны по-флотски? Не? Это то же самое, только давайте чуть-чуть, чуть-чуть добавить туда кетчупа или, или соуса томатного. Вот и все. Мы на самом деле очень боимся выйти за эти границы, потому что это сформировалась наша культура питания благодаря закрытому обществу, знаете, вот мимозу. Почему мимозу так лю очень любят? Потому что на самом деле, когда придумали мимозу, придумали домохозяйки креативные, которые реально хотели что-то что интересное сделать. И ты когда красивенько выкладываешь желточек, получается цветочек. И когда вы посмотрите в интернете, есть миллионы, миллионы видов, как можно делать салаты, потому что всем хотелось креативить, и всем хотелось что-то сделать необычное. Но, к сожалению, Советский Союз это запрещал. И поэтому мы сейчас имеем как раз вот эту вот схему, которую мы не можем даже представить, что сардина, вы знаете, сардина стоит 35 гривен. А знаете, сколько стоит тунец консервированный? 29. Но правда мы думаем, что тунец это же дорого, а сардина это дешево. И, и все. И нельзя же это нарушить, а сделать домашнюю пасту самому сделать Вермишель. Это же тоже правда сложная такая вещь, это целая процедура, но на самом деле нужно 100 грамм муки, один желток, чуть-чуть соли, водички и масло, все смешать и сделать. Это быстрее, чем сходить в магазин, но мы но нас это специальную машинку, чтобы ее нарезать. Нет, руками. Сворачиваешь вот так вот раз-два, два шторка свернул и нарезал. Все. На самом деле это подход. Это как раз вот те вещи, которые я вам рассказываю для того, чтобы вы понимали, что все просто. А мы усложняем, или потому что нам никто никогда не показывал этого, да, и нам никто никогда про, никогда про, это не рассказывал. И как раз вот я хочу это донести, я хочу изменить детское питание, потому что ты когда заканчиваешь школу, идешь там в университет, живешь в общежитии и думаешь, ну что, так, что, что бы такое приготовить, я же уже сам живу. Ну, наверное, что то, что мама готовила, котлеты, ну, потому что мама, ну, она не виновата, ну, это нормально. Она или она плохого оливье. же ребенку не сделает. Ну, да. Или, или что, или то, что в школе тебе понравилось, все, ты больше никогда не видел еды. Понятно, что там, как-то ты там по телевизору что-то смотришь, учишь, но тем не менее ты все равно готовишь то, что ты привык готовить, и то, что ты кушаешь дома. На самом деле у нас много крутой, наша, наша кухня украинская, она очень крутая, очень классная. Если бы убрать чуть-чуть меньше жира добавлять, если бы добавить, просто по-другому приготовить какие-то блюда, они были бы... Абсолютно другие. На самом деле, вот эта картинка она говорит про то, что наша еда, это, это, это из фильма «Назад в будущее», как раз когда ребята с 1985 -го года перемещались в 2015. За это время, вы можете себе представить, уже фильм сняли, и уже тогда дата прошла. Вот вот тут, как ребята, как люди ели еду, у нас вот это, эту еду мы едим одинаково. Вы можете себе представить, целое поколение прошло, а еда не поменялась. И это разве не боль? Разве это не страшно? Вот это вот, вы знаете, что это телефон сенсорный, да? Почему, представьте, если бы вы сейчас по улице ходили с телефонами, которые э, крутятся такие, да? Было бы не, как они, дисковые телефоны. Было бы неудобно, правда? Было бы как-то... Ну, не, ну это нормально, это уже хорошо, я к этому привык. А почему же мы, если кушать какие-то помидоры черри или там министроны, мы не хотим? Я не понимаю тоже. Это очень, наверное, какой-то парадокс. Поэтому я считаю, что как раз расширение нашего вообще, мышления в еде очень сильно позволит нам изменить нашу культуру в принципе общество потому что если ты научишься понимать что еда может быть чуть чуть больше чем просто котлетка а например можно сделать что то другое новое значит ты сможешь Начать думать головой. Если начнешь думать головой, то в принципе наша ну, культура, наше общество сможет подняться на другой абсолютно уровень. Поэтому маленькие такие изменения в каждой сфере. Я сейчас хочу э, создать вот есть университет, у нас один там учат поваров. Но поваров у нас учат по каким книгам? Того же Советского Союза. И поэтому из ста поваров выходят 5-6 человек, которые умеют готовить, а все остальные просто ну, ничего не умеют, как, как, к сожалению, моя боль, когда я работаю шеф-поваром, я понимаю, что это полный ужас. И я там также меняю структуру. В одном, вот в одном вузе и в одной школе я меняю структуру, вообще подход к этим всем вещам. И когда я это все изменю, я приду и скажу на, это, на, там, на всю страну, что вот я это изменил в тех условиях, что у нас есть 6 гривен, нам нужно попасть в бюджет 6 гривен, когда, питаешь, когда дети в школах, нужно, чтобы было стоило обед, обед, 6 гривен. Я как раз хочу за эти 6 гривен сделать новый крутой обед, который будет ну, использовать все современные, все современные технологии, все современные вещи. Вот, например, знаете, что это? Рататуй. Кар это карпаччо. Это карпаччо с тартаром. Но на самом деле это все винегрет. Это, потому что это обычный винегрет, потому что по-другому нарезан. И это блюдо может стоить там кучу денег, можно продавать ее там за 200 гривен в ресторане, за 150. Но на самом деле обычный винегрет. Что я сделал? Я абсолютно ничего не сделал. Я просто нарезал по-другому свеклу. И все. Все, что изменилось. И на самом деле понимание вот таких вещей, что можно чуть-чуть изменить. И благодаря тому, что я начал понимать эти вещи, мне захотелось это донести людям. И когда донесу это людям, Люди тоже смогут дома готовить, ну вот, из гречки, я знаю, 50 рецептов. У меня, как бы, гречка был вызов, потому что я всю жизнь эту гречку ел, и мне кажется, что ее, кроме Украины, нигде не едят. У нас, у нас в Украине едят, и только ну, в Советском Союзе, больше я ее не едят. Ну, так как-то сложилось. Я, я против нее воевал, а потом подумал, что я буду воевать, я буду с ней дружить. И я подружился с гречкой. И оказалось, можно делать там супер. Вот, например, последнее, что я делал, я делал такие пирожочки из гречки. Потому что берешь гречку, поджариваешь, делаешь потом перетирающую скалкой, остается мука. І можна чуть сливок слівак чуть трохи молочка і зап'єш в духовочки. Палента модна так буде грішніве. Ми були якось на фестивалі бойківської кухні mm. в Нагуєвичах на батьківщині Франка. І нас пригощали варениками з гречкою, як з начинкою. Да, да. І там було ще кілька страв з гречкою, відповідно. Голубці з, гречко. да, голубці з гречкою. Відповідно, мені здається, що і навіть у нашій українській кухні ви правильно заважили, що вона крута, є багато незвичних Страх, да. которым мы даже не знаем. Вот. И э, не то, чтобы у нас не было этой культуры харчувания, просто нужно ее как-то Апгрейд. Ей нужно просто, э, не нужно там менять в корне. Ей нужно апгрейд, просто прокачать. Як, як, возьми ну, пример телефона. То, что я про телефон рассказывал. нам уже сделать просто чуть-чуть прокачаться и начать мыслить, что на самом деле уже можно, вот ты, ты кушаешь там 40 лет, речка, можно уже ее кушать по-другому, можно сделать что-то интересное и новое, и это легко. И я всегда пропагандирую, и на самом деле. Ну, я хочу сделать свое шоу, в котором даже вот все мои рецепты, которые я показываю или где-то делаю, я их показываю там в бюджете там до, до 15-20 до гривен, потому что я понимаю, что ну вот ты приходишь домой, там понятно, что легко сделать там открыть какие-то гребешки, купить что-то там еще, и сделать какое-то крутое блюдо. Нет, это не интересно. Интересно сделать из простых украинских продуктов крутые какие-то вещи. Вот это обычный яркий пример того, что я делаю. И как раз мне кажется, что люди в нашей стране начнут питаться чуть-чуть качественнее. Они сразу начнут, ну, у них понятие чуть-чуть мышление. И это мышление, оно даст в обществе очень большой, очень большой колоссальный, колоссальный взрыв. И на самом деле сейчас моменты, наверное, перехода в обществе там меняются, там что-то политика пытается меняться, пытаются понять, молодые ребята где-то в каждой сфере появляются. А в еде таких ребят нет, потому что, э, ну, как-то еда, она очень странная вещь. А так сложилось, что... Я хочу быть тем человеком, который вот в это все веяние, и мы делаем нашу страну лучше, и буду таким одним маленьким гвоздиком, который просто сделает нашу страну чуть-чуть лучше. Иван, как вы уважаете, вот вы хотите изменить культуру э, харчевания, але, изменения э, в этом плане дуже, возможно, там, ну, Тонкі, тендітні, іноді навіть небезпечні, бо є ціла там каста дієтологів, які вважають досить категорично, що можна вживати лише ті продукти, які є в цій е, зоні, де ти виріс, і воду можна лише Звісно. таку споживати. Як ви щодо цього ставитесь? Бо я так бачу, що ви італійські блюда там пропагують. Ну я на Считаю, что люди, которые слушают диетологов, их там 3%, 2%. Все остальные делают вид, что слушают диетолога, приходят домой и кушают котлеты. Ну, типа, поэтому ну будем честными, да, или кушают там ночью хлеб и никому про это не говорят. Поэтому диетологи должны говорить, они должны быть. И я же не говорю, там здоровое питание, которое вот только так, то с тем, то может то нельзя. Я на самом деле, когда смотрю телевизор, там нельзя дрожжи кушать, нельзя, мне папа сказал, уже хлеб нельзя кушать, я уже просто боюсь папу слушать, потому что он мне такое рассказывает. Я не, про, не, не пропагандирую. Э, как бы здоровое питание, вот такое, ну, там с утра только чуть-чуть салатика, днем там чуть-чуть мяса 20 грамм. Нет, я пропагандирую просто культуру питания. Что вот когда ты приходишь на, на, на Новый год, зачем делать 900 блюд и тратить 3000 гривен? Почему тебе потратить 1500 гривен и сделать 6 блюд и просто их съесть? Понятно, что потом вопрос: а что а же 3 января-то делать? Надо, чтобы еды до на 3, на, на 3 января хватило. Нужно еда для того, чтобы ее есть. Сделал чуть-чуть, и скушал. Сделал и скушал. А не сделал и отставил на неделю. Это ну, это есть культура, чтобы не просто наедаться, не просто наделывать еды, чтобы наделывать, а наделывать, чтобы съесть. И вот какие такой подход, это очень интересно, очень странно для нашего общества, но тем не менее, очень много всего можно сделать. Из, там, из, я знаю, 50 рецептов, например, из гречки, и там 100 рецептов из свеклы. Свекла с шоколадом и с э, орехами. Что? Странно. Но это очень вкусно, потому что на молекулярном уровне они похожи, они одинаковые, они сочетаются, и ты кушаешь, будет необычно вкусно. Но я колись была очень вражена эм... Книгою, яку написав американський лікар, дієтолог та невролог, вона, називається вона «Їда і мозк, uh -huh. і в цій книзі він якраз розказує про те, яким чином певні поєднання продуктів і взагалі продукти, як вони впливають на здоров'я людини. І мені власне було б дуже цікаво, наскільки це є частиною вашого сприйняття культури. І зміни свідомості, яку ви зараз пропагуєте, чи вважаєте ви, що за допомогою їжі власне можна допомагати населенню ставати більш здоровим? Сто процентів. От я люблю пельмені, я от їх особливо накушую. Я выбираю пельмени, потому что я их хочу, а не просто потому что нечего больше выбрать. Вот это и есть э, твой осознанный выбор этот осознанный выбор везде. Ты будешь идти в маршрутку, или, ну, или там пройдешься пешком. Это твой осознанный выбор. Потому что, например, пешком я лучше больше пройдусь, но зато буду спокойнее, да, и не буду нервничать. Или я сажусь в маршрутку, потому что я так привык и ничего не знаю. Ты ты заходишь в магазин, смотришь, ну, это, это куплю и что-то приготовлю, и поем. Ты сильно там не задумывайся. Но как раз если ты будешь кушать другие вещи, и будешь про это думать, то ты так будешь думать и в других сферах. И вот такие, это подсознательная такая реакция, она очень сильно, очень сильная. Але, как бы я был Евгеном Клопотенко, я бы не ел бы пельмени, я бы ел бы равиоли. Равиоли можно самому делать, это даже проще, чем пельмени. И, ну, я им пельмени, да, я им котлеты, я могу поесть, бывают вкусные котлеты, я не против этого всего. Но я им, когда я их хочу, а не потому, что я не знаю больше шум. Знаете, есть у нас киевская парепичка, где все кушают. Это очень ярко показывает про наше общество, что Там просто сосиска. Пугана. Обычная. Пугано. Пугана. Пугано. Во фритюре, Ну, во фритюре в в... в Во фритюре в тесте. <рик> я вот кушаю, я что туда пошел, а сейчас стоял, там очередь 50 человек. Я отстоял, купил. Ну реально, ну, но сосиска-то в тесте, во фритюре. жирная, ужасная. И мне как-то ну, с точки зрения кулинарии вообще не подходит. Но с точки зрения мозга, мне мозг говорит, Жень, ну, это ж вкусно, тут все идт. Цезым, Киева, каштаны, парень. Ну, ну да, и да, и перепечка, и все. Почему у нас на улицах одна шаурма? Не потому что. не потому, что ничего другое не придумано. Если у нас есть фестиваль уличной еды, где там по 100, по 50 разных новых точек идей каждый раз. Но все покупают шаурму. Потому что это окей. Я вот пойду поем шаурмы и все. Сколько открывалось новых каких-то интересных вещей, но это не, не приживается. Когда у нас будет меньше шаурмы, и когда у нас будет э, порепечки, не будет людей, или порепечки начнут делать просто не во фритюре, а в духовке. І от наче навіть будеш говорити, що наше суспільство змінилось і наше суспільство захотіло їсти краще. От і все. Просто uh, в шаурмі теж є uh, певні плюси, чому її обирають. Uh, її зручно тримати, бо вона вологіша, вона не не псує нам руки, навіть там, якщо mm -hmm. там серветкою, або пакетом не обертаєш. І там поєднання продуктів, які є і вуглеводи, і білки, так, і, ну, і, ну, і я не думаю, що люди там, все, хто докупає шаурму, там про вуглеводи думають. Я, коли я купив шаурму, і, я голодний. І м'яско і, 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 і салатик. Ти що саме, що ви кажете, що ви робите цей капустний салатик, а ну роботы, роботы, можно поединати. Так само вот это на в шаурме, а не в бургере. Да, в замороженном мясе и куча майонеза, да, вот это. <laughs> можно просто одно Не просто, там я уверен, что есть просто много вещей, которые появлялись, как заменить, хотя они были призваны заменить шаурму. Там делали фалафель, э, ну фалафель это круто, например, какие-то даже вот эти бургеры, это единственный кто прижился. Например, есть много вегетарианских, много вот есть там, где салаты делают, есть разные вещи, которые делают тайскую лапшу, которая тоже очень вкусная но мы просто это боимся нового и мы не хотим нарушать наш мир, который, который просто нам, нам мы привыкли так есть. И я не осуждаю людей, которые так делают, и на самом деле это нормально. Но вот как сделать так, чтобы люди вот перешагнули через вот этот шаурму и купили фалафель, вот эта задача? Не, просто меня спонсирует ассоциация в Украины через тогда я их Я вот слушаю вас, и мне кажется, что вы на самом деле пропагандируете не здоровое питание, а именно какое то такой творческий подход к приготовлению пищи. Я бы не говорил, что тут про здоровое питание почти ничего не было. Знаете почему? Потому что все думают, что здоровое есть что-то переменное, это здоровое питание. Я вот смотрю на это здоровое питание, я там не могу понять, как это можно там поесть, там что-то с утра чуть-чуть там пшеничкой поесть, и вечером что-то. Но это не мое. Я говорю про культуру питания. Это очень важно понимать, раз, Рассоединять, что здоровое питание – это чуть-чуть разные вещи. Это то, что советуют диетологи, это то, как нужно с чем соединять. Я даже про это не говорю, и я туда не иду. Это сильно далеко. Я говорю просто про культуру питания, про то, что ты кушаешь, что ты берешь хлебушек и берешь майонез и намазываешь хлебушек майонез. Но если ты возьмешь реально вместо хлебушка подушку и намажешь скушаешь, будет тот же вкус. Такая наша шутка, но на самом деле так и есть, потому что майонез убивает весь вкус. И майонез, это домашний майонез, который ты делаешь своими руками, это хорошо. Тот, который в магазинах, он, к сожалению, убивает вкус, и в принципе твои рецепторы... Я сам в детстве раньше брал борщ и добавлял туда майонез. Нормально так плавает, прикольненько, солененько. Вот ты когда смотришь, ты уже кушаешь сотый раз в своей жизни хлеб и, и, майонез. Попробуй майонез просто положи, возьми, например, масло, или возьми там просто подсолнечное масло, что-то другое, и попробуй. Или возьми чуть-чуть посоли, то есть сделай как-то по-новому. Буквально за 2-3 раза будет очень ярко, понятно, что к майонезу вы уже не сможете больше вернуться. Потому что все новые вкусы, они настолько кру крутые и яркие. А что готовить? Ну вот честно, вот а на Новый год, вот можно ли, какой салат можно на, на Новый год, кроме оливье, приготовить? Я сам не знаю. Я, настолько у меня это все в голове, что я прихожу когда Новый год, я такой... Думаю, надо же оливье делать. Понятно, что я там делаю какие-то там другие салаты, и все приходят, смотрят. Г гости не понимали. А, а где оливье пытаюсь, да? А гости, гости не понимали, и мама моя три года не понимала, что вообще со мной происходит. Но теперь мама там за протяжении там, четырех лет, ну или пяти, я уже понял, пять лет, она приготовила какой-то Новый год уже, она не захотела готовить много, она чуть-чуть приготовила. Я говорю, мама, ну неужели? Ты потратила меньше денег, ты потратила не шесть часов, а час времени или полтора часа времени, и мы все прекрасно с семьей встретили Новый год, и друг друга увидели. Вы много говорите про эксперименты, и так Сьогодні, скажімо, інформаційний простір дає нам змогу поритися, дізнатися щось екстравагантне. Але а, щодо шаурми, А, тобто, фастфуд, багато а людей а, да, постійно зайняті, yeah, да. а, ти фактично не маєш часу, наприклад, щоб Супер. зробити самостійно собі їжу вдома, mm -hmm. ну що там не спати ночами, щось готувати, носити в судочках чи, чи шаурма, чи як бути. Ну із цим графіком цією культурою. Супер, якраз, ну, то, що нужно, я. Наоборот, говорю, что нужно готовить не 2 часа в день, а 10 минут. Это и есть мой месседж. Тебе нужно пойти в магазин, купить вермишель, потом прийти, ее сварить, сделать фарш, пожар, для того, чтобы взять макароны по-флотски. Мое как раз желание к тому, чтобы мама не стояла 6 часов возле плиты, а чтобы она стояла час. И у нее 5 часов времени личной жизни появляется. То же самое и здесь. Если ты думаешь, что шаурма спасет время, ну, нужно просто, почему нельзя сделать салат свежий и его покушать? Разве это сложно салат сделать? Это, по-моему, две минуты салат делать. Берешь чуть-чуть, всего порвал руками, чуть-чуть масла посыпал, чуть-чуть до душистого перца, чуть-чуть соли. Соль является самой сильной специей. Чуть-чуть, если есть, красного перца. Понятно, что все думают, что красный перец это плохо, но он как раз задействует рецепторы и делает вкуснее. Все, салат готов. Или открываешь холодильник, все, что есть, возьми, смешай. Тебе не нужно заморачиваться, это будет вкусно. Нужно просто брать и смешивать и не переживать. Спасибо вам за лекцию. Спасибо. Ну що ж, ми прощаємось з вами до наступної лекції. Чомусь я зараз передбачаю, чи знаю, куди ви будете прямувати після телевізора. Чомусь мені здається, що це буде кухня. Смачного вам до наступної лекції. Чималий апетит викликала ця програма. Е, Може робити своє е, повсякденне життя набагато насиченішим, наповнішим. Всього на все помінявши свою культуру споживання. їжі. коли буде змога зробити кулінарний експеримент, я ну напевне включу весь креатив.